أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Продолжение повествования о битве при Муте. Дополнительные подробности о битве при Муте были описаны следующим образом. Хазрат Ауф ибн Малик аль-Ашджаи рассказывает: «Я был среди тех, кто отправился в поход вместе с Хазратом Зейдом ибн Харисой. Мне встретился человек из племени Йемена, у которого был только меч. Один мусульманин зарезал верблюда. Этот человек попросил у него немного шкуры, и тот дал ему. Затем он сделал из нее что-то вроде щита. Затем он сказал: мы отправились в путь и столкнулись с римским войском. Среди них был один человек на гнедом коне с золотым седлом и золотым оружием. Он начал вызывать мусульман на бой. Этот йеменец подошел к нему из-за скалы, перерезал поджилки вражеского коня, и между ними завязался бой. Римлянин упал на землю. Йеменец схватил меч, сел на римлянина и убил его, забрал его коня и оружие. Когда Аллах даровал мусульманам победу, Хазрат Халид ибн аль-Валид позвал его, того, кто убил римлянина, и забрал у него часть трофеев, сказав: «Соберите все, что у вас есть». Хазрат Ауф рассказывает: «Я пришел к Халиду и сказал: разве ты не знаешь, какое решение принял Аллах относительно трофеев?» Халид ибн Валид был новообращенным мусульманином, поэтому я думал, что он, возможно, не знал, что Аллах постановил, трофеи принадлежат тому, кто убил врага, то есть добыча врага остается у того, кто его убил. Халид ибн Валид сказал: «Да, я знаю, но я посчитал, что он взял больше, чем ему полагалось». Я сказал ему: «Верни эти трофеи, иначе я расскажу об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Хазрат Халид отказался возвращать трофеи. Хазрат Ауф сказал: «После возвращения из битвы я отправился к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и рассказал ему о произошедшем и о поведении Халида». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил Халида: «Что ты сделал?» Тот ответил: «Я посчитал, что это большое имущество, и взял часть себе». Посланник Аллаха сказал: «Верни все, что ты взял». Хазрат Ауф сказал: «Я сказал Халиду: теперь забирай. Как ты теперь заберешь это, если посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, уже вынес решение? Разве я не говорил тебе вернуть?» Когда Хазрат Ауф говорил это Халиду, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, услышал это и спросил: «Что случилось?»
Я снова рассказал всю историю, так как раньше не рассказал ее полностью. Я сказал, что просил его вернуть, но он отказался. Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разгневался и сказал: «Халид, не возвращай ему ничего из этого имущества». Сначала он повелел вернуть, а затем сказал не возвращать. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наставляя, сказал: «Неужели вы хотите оставить моих правителей в таком состоянии, чтобы вам доставалась чистая часть, а им грязь? Если кто-то из вас становится правителем, а затем вы говорите, твое решение верно, и вам достается чистое, а если в нем есть что-то плохое, то это падает на правителей, то это является большой ошибкой. Теперь, когда вы рассказали мне все, я отменяю свой первый приказ, и то, что сделал Халид, было правильно». Здесь нужно было сохранить авторитет и честь правителя, поэтому посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Вы упрекаете правителя, говоря, что он поступил неправильно, поэтому он отменил первое решение». Хазрат Джабир передает, что в битве при Муте некоторые мусульмане пали мучениками. Мусульмане получили часть имущества многобожников в качестве трофеев. Среди этих трофеев было одно кольцо. Один человек принес это кольцо посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подарил мне его. Хазрат Хузайма ибн Сабит рассказывает: «Я участвовал в битве при Муте. Один из римлян вызвал меня на поединок, и я покончил с ним. На нем был шлем, украшенный рубинами. Я хотел получить эти рубины. Я взял их, а когда прибыл к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, то преподнес их ему. Он, мир ему и благословение Аллаха, даровал их мне». Далее он сказал: «Во времена Хазрата Усмана Гхани, да будет доволен им Аллах, я продал их за 1000 динаров и купил на эти деньги сад финиковых пальм». Имам Ибн Касир пишет: «Из этих преданий ясно, что мусульмане не только не потерпели поражения, но и захватили трофеи. Вопрос о поражении даже не стоял, это была военная тактика, которую они применили, отступив. В любом случае, они отобрали имущество у вождей многобожников и убили их командиров». Хазрат Халид ибн Валид рассказывает: «В день битвы при Муте в моих руках сломалось 9 мечей, и остался только один широкий йеменский меч». Аллама Мухаммад ибн Юсуф говорит: «Из этого предания становится ясно, что мусульмане действительно нанесли многобожникам большой урон, иначе они не смогли бы спастись от них. Число мусульман составляло 3000, тогда как многобожников было более 200 тысяч. Это само по себе является неоспоримым доказательством превосходства мусульман. Но Аллах знает лучшее». Ибн Исхак передает, что Хазрат Кутба ибн Катада был командиром правого фланга мусульман. Он атаковал Малика ибн Рафилу, который был вождем христиан-бедуинов, и убил его. Хазрат Кутба, с гордостью вспоминая это, декламировал стихи: «Я пронзил сына Рафилы ибн Араша копьем так, что оно глубоко вошло в него, а затем сломалось. Когда я нанес решающий удар по его шее, он склонился, как склоняется ветвь колючего дерева салам. Мы погнали его двоюродных сестер, как гонят скот». Хазрат Асма бин Умайс рассказывала: «В тот день, когда Хазрат Джафар и его товарищи пали мучениками, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел в наш дом. Он сказал: «Приведите ко мне и детей Джафара». Я привела их к нему. Он прижал их к себе, и из его глаз потекли слезы. Я спросила:
«О посланник Аллаха, мир им и благословение Аллаха, пусть мои родители будут жертвой за тебя. Почему ты плачешь? Ты получил весть о Джафаре и его товарищах?» Он ответил: «Да, сегодня на их головы возложены венцы мученичества». Тогда я встала и начала рыдать. Женщины собрались вокруг меня. Посланник Аллаха, мир им и благословение Аллаха, отправился к своей семье и сказал: «Не забывайте семью Джафара, приготовьте для них еду. Сегодня их постигло горе из-за смерти мужа». То есть он повелел людям отправить еду в их дом в этот день. Хазрат Анас передает: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поднялся на минбар и сообщил о мученической смерти Хазрата Зейда, Хазрата Джафара и Ибн Равахи в тот самый день, когда они погибли, хотя внешне никаких известий об их гибели еще не поступало. Он, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Сначала знамя ислама взял Зейд». И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, начал описывать события, как будто видел их своими глазами. Он пал мучеником. Затем Джафар взял знамя ислама и тоже пал мучеником. Потом знамя подхватил Абдуллах ибн Раваха, и он тоже погиб. Глаза посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наполнились слезами, пока наконец знамя ислама не взял один из мечей Аллаха, имея в виду Халида ибн Аль-Валида, и Всевышний Аллах даровал мусульманам победу. В другом повествовании говорится: Хазрат Яла ибн Умайя прибыл к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с известиями о битве при Муте. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «Если хочешь, расскажи мне первым, а если хочешь, я расскажу тебе о них». То есть Аллах уже сообщил мне об этом. «Хочешь, чтобы ты рассказал первым, или я опишу тебе, что произошло?» И Аллах ответил: «О посланник Аллаха, расскажи мне ты». Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подробно описал все события, Аллах воскликнул: «Клянусь тем, кто послал тебя с истиной, ты не упустил ни единого события». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Во сне Всевышний Аллах поднял меня над землей, так что я видел поле боя. Я видел их во сне, они лежали на золотых ложах. Но ложе Абдуллаха ибн Равахи было немного искривлено». Я спросил: «Почему так?» Мне ответили: они оба, Зейд и Джафар, сразу устремились вперед, а Абдуллах сначала колебался, но потом тоже двинулся вперед. Этот момент с его колебаниями упоминался в предыдущей проповеди. Сам Абдуллах говорил, что сначала у него возникли сомнения, стоит ли сражаться. Еще в одном из повествований сообщается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Джафар, Зейд и Ибн Раваха были представлены предо мной, они находились в шатре из жемчуга. Я увидел, что у Зейда и Ибн Равахи шеи были наклонены в сторону, тогда как Джафар стоял прямо. Мне было сказано: когда смерть настигла их, они, Зейд и Ибн Раваха, как бы возражали против нее, колебались, а Джафар не сделал этого. И Аллах даровал ему вместо рук 2 крыла, с помощью которых он может летать в раю, куда пожелает». В другом хадисе передается: когда Абдуллах ибн Умар приветствовал Абдуллаха, сына Джафара, он говорил: «Ассаляму алейка, я ибн Зиль-Джанахайн. Мир тебе, о сын обладателя 2 крыльев». Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Всевышний Аллах, излагая и разъясняя некоторые вопросы, сказал: есть сложные вопросы, которые одни люди понимают, а другие нет. И возникает необходимость, чтобы те, кто осведомлен, разъяснили эти вопросы тем, кто не понимает, из-за того, что они сами не размышляют, или потому что их сердца из-за какого-то греха не готовы воспринять милость Всевышнего Аллаха. Эти сложные вопросы, как правило, бывают 2 видов. Первое – научные вопросы, основанные на тонкой философии. Например, единобожие, таухид. Каждый человек может понимать и осознает, что Бог один.
Но дальше идут суфийские тонкости, как единобожие Аллаха проявляется в каждом действии человека. Для этого нужен познавший, ариф, а чтобы разъяснить эти вопросы другим, требуется ученый. Не каждый может постичь эти тонкости, но как минимум понимает, что Священный Коран не признает других богов, потому что Всевышний Аллах говорит в Коране «Бог один». Второе – трудности. Трудности, связанные с выражениями, которые не являются научными, но используются в языке в виде метафоры и иносказания. Это не научные вопросы, а важные фразы или идиомы, которые люди могут не понять. Если они используются в речи, некоторые могут толковать их неправильно. Далее он сказал, что простые люди, не зная этого языка, придают таким выражениям значения, не соответствующие действительности. Например, он привел случай из времен посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Во время битвы при Муте посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, назначил Зейда ибн Харису командующим войском и сказал: «Если Зейд погибнет, то Джафар ибн Аби Талиб возьмет командование на себя. Если погибнет Джафар, то командование примет Абдуллах ибн Раваха». Все произошло так, как предсказал посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Зейд, Джафар и Абдуллах погибли, а Халид ибн Валид спас войско, приведя его обратно. Когда весть об их гибели достигла Медины, женщины, чьи мужья погибли, и родители, чьи дети пали в битве, начали плакать так, насколько это дозволено шариатом. Джафар был родственником посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, и, выражая сожаление, он сказал: «А над Джафаром никто не плачет». Но он сказал это не для того, чтобы женщины собрались и плакали. Хазрат Абитаван, реформатор, сказал, что, по его мнению, смысл этих слов посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, вовсе не был в том, чтобы кто-то плакал по Джафару, а в том, что наш брат тоже погиб в этой битве, и если мы не плачем, то и вам следует проявить терпение. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, хотел донести это до людей, потому что родственниками Джафара были и сам посланник Аллаха, и Али, да будет доволен им Аллах. При их высоком положении они не могли громко рыдать, ни посланник Аллаха, ни Али не могли позволить себе такого. Они обладали правильным пониманием. Поэтому посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вероятно, желая сказать: «Мой брат Джафар тоже погиб, но я не плачу», произнес: «А над Джафаром никто не плачет». Когда ансары услышали это, то из-за их огромного желания исполнять каждое слово посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, они пошли по своим домам и сказали женщинам: «Оставьте плач здесь по своим родственникам и идите плакать в дом Джафара». Когда все женщины собрались в доме Джафара и подняли шум, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, услышав это, спросил: «Что случилось?» Ансары ответили: «О, посланник Аллаха, ты сказал, что над Джафаром никто не плачет, поэтому мы отправили наших женщин в его дом, и теперь они плачут по нему». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Я не это имел в виду. Идите и остановите их». Я хотел сказать, мы не плачем, и вам тоже следует проявить терпение. Один человек пошел остановить их, но женщины сказали: «Кто ты такой, чтобы запрещать нам?» Они ответили ему: «Сегодня посланник Аллаха, скорбя, сказал, что над Джафаром никто не плачет, а ты нас останавливаешь». Услышав это, человек вернулся к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, потому что некоторые любят передавать каждое слово других. Хазрат Абитаван, реформатор, сказал, что этот человек сразу же доложил посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «Они не слушают меня». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Посыпьте им на головы землю». Это было иносказание, означающее: «Оставьте их, они сами успокоятся».
Но этот человек, да простит его Аллах, наполнил свою накидку землей и начал сыпать ее на головы женщин. Они сказали: «Что ты делаешь, безумец?» Он ответил им: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел посыпать вас землей, и я обязательно сделаю это». Здесь был использован метафорический язык, а он воспринял это буквально. Когда об этом узнала Аиша, да будет доволен ею Аллах, отругала его и сказала: «Ты не понял. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, имел в виду, чтобы их оставили в покое, и они сами успокоятся. Он не говорил буквально, что надо сыпать землю». Это был иносказательный язык посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, но человек воспринял его буквально. Иногда люди не пытаются понять метафору. Здесь мы видим, что даже мужчина не понял, потому что у него не хватило ума, но Айша, да будет доволен ею Аллах, объяснила ему его ошибку. Порой люди воспринимают слова буквально, искажая их истинный смысл, и так смысл сказанного полностью меняется. Этот случай также показывает любовь сподвижников к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывая этот случай в другом месте, пояснил: когда сподвижники отправили своих женщин плакать в дом Джафара, в этом проявилась их любовь к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Они даже не задумались, чего хотел посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а сразу сказали женщинам: «Забудьте свою скорбь и разделите горе посланника Аллаха». Отсюда видно, какая сильная любовь к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, была в их сердцах. Услышав его слова, над Джафаром никто не плачет. Они подумали: мы ошиблись, оплакивая своих родных, ведь истинная скорбь у посланника Аллаха. Хазрат обетованный реформатор сказал: на первый взгляд это незначительный случай, но трудно найти лучшее проявление чувств. Это были люди, чьи заслуги были перед глазами Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, чьи жертвы он видел каждое мгновение. Их любовь к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, была такой, что ее нельзя сравнивать ни с какими мирскими отношениями. Если смотреть с мирской точки зрения и с точки зрения эмоций, то Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, должен был больше ценить их чувства, а что касается нас, то его любовь к нам должна была быть меньше сподвижников. Ведь мы продукт поздних времен, а они были рядом с ним, выражая свою любовь каждый день. Но безграничная любовь Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, насколько человеческая любовь может быть безграничной, не позволила ему оставить наше чувство любви к нему слабым. То есть он не позволил ослабить чувство людей того времени, а также и нашему чувству людей нынешнего времени. Более того, любовь посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не позволила ослабить чувству и средней общины, тех, кто придет после сподвижников. В одной из своих речей он сказал о будущих поколениях: «Мои братья, которые придут после меня, будут такими-то». Услышав это, сподвижники почувствовали зависть и сказали: «А мы разве не братья? Мы живем с тобой, а ты называешь братьями тех, кто придет после». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Вы мои сподвижники, а они мои братья. Разве вам мало того благословения, что вы видите меня и служите религии? Это великая милость. А те, кто придет после и не увидит меня, я упомяну их, чтобы и они обрели утешение, и их дух окреп». Так посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поднял дух будущих поколений. Посмотрите, как сильно он воодушевил вас, сказав: «Я не знаю, какая часть моей общины лучше, первая или последняя».
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हारे हौसले किस कदर बढ़ा दिए हैं कि आपने फरमाया मैं नहीं जानता मेरी उम्मत का पहला हिस्सा बेहतर है या आखिरी हिस्सा बेहतर है. Есть еще повествование о мучениках Премутия. В книге Аль-Бидая ван Нихая имама Ибн Касира после упоминания о мучениках Премутии написано, что число этих мучеников составляло 12. В некоторых повествованиях упоминается и большее количество мучеников. Однако, в любом случае, это великое чудо, что два войска сошлись лицом к лицу, сражаясь на пути Аллаха. Одно войско насчитывало 3000 человек, а другое — 200 тысяч, 100 тысяч римлян и 100 тысяч христиан. Они вступили в жесткую битву, и все же среди мусульман пали мучениками лишь 12 человек или немного больше, в то время как огромное количество язычников отправилось в ад. Хазрат Халид ибн Аль-Валид сам сказал: «В тот день в моих руках сломалось 9 мечей, и только один йеменский меч остался целым». Сколько же язычников отправилось в ад от ударов всех этих мечей? Возвращение мусульманского войска в Медину. О возвращении мусульман в Медину и встрече с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, написано, что мусульмане на обратном пути проходили мимо одного поселения, в котором была крепость. Когда они шли на битву при Муте, жители этого места убили одного мусульманина. А во время возвращения мусульмане осадили это поселение и в конце концов завоевали. И Хазрат Халид ибн Аль-Валид казнил его вождей. Когда мусульмане вернулись из Муты, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сподвижники встретили их. Когда они вернулись, некоторые люди были очень разгневаны, говоря: «Почему они не вернулись мучениками? Это не победа». Некоторые даже начали бросать в войско землю, говоря: «О, беглецы, вы убежали с пути Аллаха», упрекая их. На это посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Они не беглецы, а карар, те, кто отступает, чтобы затем снова атаковать». Хазрат Абдуллах ибн Умар рассказывает: «Когда мусульмане вернулись из Муты, я тоже вернулся». В другом повествовании он говорит: «Мы стыдились, что отступили. Мы думали, что оставили поле боя, хотя на самом деле враг сам отступил, и они не преследовали нас, а мы использовали возможность и вернулись». Это была хорошая стратегия, но некоторые люди восприняли это как бегство. Он продолжает: «Мы стыдились своего отступления. Мы говорили между собой: если мы вернемся в Медину, нас могут убить. Поэтому мы пристыженными вошли в город ночью и скрылись. Но мы говорили: лучше нам предстать пред посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и извиниться перед ним. Если он примет наше покаяние, хорошо, а если нет, мы уйдем, то есть снова готовы отправиться на битву или уйти из города». Мы пришли к нему до утренней молитвы. Он спросил: «Кто там?» Мы ответили: «Беглецы». Испытывая стыд, они сказали: «Мы те, кто бежал оттуда». Но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Нет, вы карар, те, кто отступает, чтобы затем снова атаковать. Я один из вашей группы, или, согласно другой версии, я один из групп мусульман». Услышав это, мы поцеловали его благословенные руки. Он проявил к нам великую милость и доброту. Сария, поход Амр ибн Аль-Аса. Затем упоминается о военном походе Сария под командованием Хазрата Амра ибн Аль-Аса. Этот отряд известен как Сария Амра ибн Аль-Аса. Он был отправлен в месяце Джумадиуль-Сани 8-го года хиджры. Некоторые также говорят, что это произошло в 7-м году хиджры. Все историки, кроме Ибн Исхака, единодушны в том, что этот отряд был отправлен после битвы при Муте, а битва при Муте произошла в Джумадиуль-Уля 8-го года хиджры. Причина этого похода.
Причиной отправки этого отряда стало то, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, получил известие о том, что группа из племени Бану Кузаа собирается для нападения на окрестности Медины. Бану Кузаа были племенем из Катана, проживавшим на расстоянии 10 дней пути от Медины за Вади-уль-Куруа. Далее сообщается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил для их подавления Хазрата Амра бин Аса. Хазрат Амр бин Ас был сыном одного из вождей Мекки, Аса бин Ваиля. Хазрат Амр бин Ас принял ислам в 7 году хиджры, а по другой версии в 8 году хиджры. Хазрат Амр говорит, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, послал ко мне посланца с сообщением, чтобы я взял свое оружие и одежду, и сказал: «О Амр, я желаю отправить тебя командиром, амиром одного войска. Аллах дарует тебе трофеи и обеспечит тебе защиту». Хазрат Амр ответил: «Я не ради имущества принял ислам». На это посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Как же прекрасно, когда у благочестивого человека есть дозволенное имущество. Хотя ты не принял ислам ради этого, но если Аллах даст, то это очень хорошо». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подготовил под командованием Хазрата Амра войско из 300 человек, состоявшее из мухаджиров и ансаров, с 30 конными воинами. Он повязал для Хазрата Амра белое знамя и также дал черное знамя. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, дал Хазрату Амру наставление: если на пути встретятся люди из племени Бану Бали, Узра или Балкаин, то постарайся привлечь их на свою сторону. Хазрат Амр обладал особым мастерством в военном деле и был хорошо осведомлен в боевых искусствах. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил его амиром именно благодаря его военным способностям. Еще одной причиной назначения Хазрата Амра амиром в этот поход было то, что его бабушка по матери происходила из племени Бали, и посредством него можно было наладить хорошие отношения с этим племенем. Мусульманское войско отправилось в путь. Оно двигалось ночью, а днем пряталось, пока не достигло области племени Джузам, рядом с источником под названием Саласиль. Из-за этого источник и этот поход получил название Сария Зат аль-Саласиль, поход Саласиль. Также упоминается, что было запрошено подкрепление из Медины. Когда мусульмане достигли этого источника, они узнали, что вражеское войско очень большое. Тогда Хазрат Амр отправил Хазрата Рафия бин Макиса к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, за подкреплением. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подготовил знамя для Хазрата Абу Убайды бин Джараха и отправил с ним 200 мухаджиров и ансаров. В этом отряде также были Хазрат Абу Бакр и Хазрат Умар. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправляя Хазрата Абу Убайду, дал ему наставление: «Когда доберетесь, присоединитесь к Хазрату Амру, станьте одним войском и не допускайте между собой разногласий». Целью этого наставления было обеспечить согласие и единство, чтобы не возникло разногласий между ними, и чтобы Амр ибн Ас оставался командующим. В событиях этого похода в одном месте описывается, что однажды мусульмане собрали дрова, чтобы разжечь огонь для обогрева от холода. Однако Хазрат Амр бин Аль-Ас запретил им это. В одном из повествований говорится: когда Хазрат Амр запретил разжигать огонь, Хазрат Умар разгневался и хотел пойти к нему для выяснения. Но Хазрат Абу Бакр остановил его, объяснив: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил его командиром именно благодаря его военному опыту. Когда Хазрат Амр вернулся в Медину, он рассказал посланнику Аллаху, мир ему и благословение Аллаха: «Я запретил огонь, потому что враг, увидев нашу малочисленность, мог запросить подкрепление и напасть на нас». Услышав это, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, похвалил его. Далее в подробностях говорится, что мусульмане выступили оттуда и продвинулись до территории врага, где смяли его и одержали победу. Когда они достигли места, где по полученным сведениям должны были собраться противники, они, узнав о приближении мусульман, бежали и рассеялись. Мусульмане преследовали их и столкнулись с небольшим вражеским отрядом, который они атаковали и разгромили, в то время как остальные противники обратились в бегство. Мусульмане оставались там несколько дней.
Всякий раз, когда до них доходили сведения о группе противника, они отправляли конный отряд для столкновения с ней. Конные воины вступали в бой и возвращались с захваченными овцами и верблюдами. Когда мусульмане собрались возвращаться в Медину, Хазрат Амр отправил Ауфа ибн Малика аль-Ашджаи вперед к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, чтобы он сообщил ему об их благополучном возвращении и ходе военных действий. Сария – поход Абу Убайды ибн аль-Джараха. Затем есть еще военный поход под командованием Хазрата Абу Убайды ибн аль-Джараха. Этот отряд был отправлен в месяц Раджаб 8-го года хиджры. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб в конце своей книги привел предполагаемые названия глав, согласно которым отряд Хазрата Абу Убайды был отправлен в месяц Раджаб 8-го года хиджры, что соответствует ноябрю 629 года по григорианскому календарю. У этого похода есть и другие названия. Его также называют Сария Сиф-аль-Бакр, прибрежный поход, и Сария Хабд, поход поедающих листья. Сиф-аль-Бахр означает морское побережье. Этот поход получил такое название, потому что сподвижники остановились на побережье Красного моря. А название Сария Хаб, поход поедающих листья, было дано потому, что во время этого похода сподвижники были вынуждены питаться листьями деревьев. Был и такой период. Командиром этого отряда был Хазрат Абу Убайда ибн аль-Джарах. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил его руководителем отряда из 300 мухаджиров и ансаров и отправил его к одному из ветвей племени Бану Джухайна. В этом походе участвовал и Хазрат Умар. Племя Бану Джухайна обитало в местности Кабалия. Кабалия – это место на побережье, расположенное на расстоянии 5 ночей пути от Медины. Цель и причина этого похода. Целью этого похода, как сообщается, была защита каравана курайшитов из Мекки, который вез зерно и двигался вдоль побережья из Шама в Мекку. Существовала угроза нападения на него со стороны одного из племен Джухайна. Это было время худайбийского перемирия, и поскольку Джухайна были союзниками посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он проявил дальновидность и в качестве меры предосторожности отправил отряд для охраны, чтобы предотвратить нападение на караван курайшитов, идущий из Шама, и чтобы у курайшитов не появлялся повод обвинить мусульман в нарушении договора. Он был отправлен для их защиты, для защиты каравана курайшитов, чтобы то племя, которое обитало там, не напало на них в пути, поскольку Худайбийский договор уже был заключен и нужно было соблюдать его условия, обеспечивая их защиту. Поэтому он отправил из Медины военный отряд из 300 человек, чтобы они обеспечили их защиту и чтобы караван курайшитов мог спокойно пройти. Из этого ясно, что эти сподвижники отправились не для того, чтобы сражаться с кем-либо. Поэтому за более чем 15 дней этого похода нет упоминания о каких-либо боях. Истощении запасов мусульман. Подробности об отправке этого отряда и истощении запасов продовольствия описаны следующим образом. Хазрат Джабир рассказывает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил нас. Нас было 300 всадников, и нашим командиром был Хазрат Абу Убайда бин аль-Джарах. Мы выступили в путь, но прошли лишь небольшое расстояние, когда наши припасы закончились. Хазрат Абу Убайда приказал собрать все запасы еды, которые у кого-то остались. Когда все собрали, получилось всего 2 мешка фиников. Хазрат Абу Убайда выдавал нам понемногу еды каждый день, пока и это не закончилось. Затем нам стали выдавать по 1 финику в день. Рассказчик говорит: «Я спросил Хазрата Джабира, как 1 финик мог утолить ваш голод?» Он ответил: «Когда и их не стало, мы ощутили, как нам не хватает даже 1 финика. Когда у нас совсем ничего не осталось, мы стали ценить даже 1 финик как драгоценность». Согласно другому повествованию, Хазрат Джабир рассказал: «Мы целый день сосали этот 1 финик, а затем пили воду. Этого нам хватало до вечера». Хазрат Джабир продолжает: «Мы расположились для охраны торгового каравана курайшитов. Мы провели у моря полмесяца и так сильно голодали, что ели даже листья, поэтому это войско и получило название Джайшуль Хабд, войско, питавшееся листьями». Он говорит:
Из-за такого скудного питания мы очень ослабли, у нас появились раны на губах и вокруг рта. Один человек даже сказал: «Если бы в таком состоянии нам пришлось столкнуться с врагом, мы из-за перенесенных лишений не смогли бы даже пошевелиться, не говоря уже о том, чтобы сражаться». कि अगर इस हालत में हमारा दुश्मन से मुकाबला हो जाता तो हम इस मुशक्क़त की वजह से जो हमें करनी पड़ती इसकी तरफ Закалывание верблюдов. В связи с заботой о пище также упоминается, что в одном месте для еды закалывали верблюдов. Хазрат Джабир передает, что в войске был один человек, который в течение 3 дней заколол по 3 верблюда для пищи людей. Затем Хазрат Абу Убайда запретил ему это делать. В книгах Сират биография написано, что этим человеком был Хазрат Кайс бин Саад. Хазрат Кайс бин Саад сказал: «Кто обменяет мне финики за одного верблюда? Верблюда я заколю здесь, а деньги за него отдам в Медине». То есть, увидев состояние голода сподвижников, он сказал: «Я куплю верблюда и заколю его здесь, чтобы приготовить для вас еду». Хазрат Умар был там и сказал: «Удивительно, этот юноша ничего сам не имеет, а распоряжается имуществом другого. Придя домой, откуда он отдаст финики? У него ведь нет собственного сада». Хазрат Кайс встретил одного человека из племени Джухайна. Он сказал ему: «Продай мне верблюдов». Он купил у племени, которое было там, верблюда с условием: «Я дам тебе его стоимость в Медине в виде фиников». Тот человек сказал: «Я не знаю, кто ты». Хазрат Кайс сказал: «Я Кайс бин Саад бин Убада». Человек сказал: «Ты раскрыл мне свою личность посредством своего родословия. У меня дружба с Саадом, вождем Ясриба. Между нами дружеские отношения». Хазрат Кайс купил у него 5 верблюдов за 5 васков фиников, приблизительно за 750 килограмм фиников. Он сказал: «Дай мне свидетелей», то есть должен быть и поручитель. Тогда несколько мухаджиров и ансаров стали свидетелями. Хазрат Умар отказался быть свидетелем, говоря: «Это ведь не его собственность. Он говорит о финиках своего отца. Финиковые сады у его отца. Откуда он сам отдаст?» Как бы то ни было, когда войско вернулось в Медину, Хазрат Саад спросил у Хазрата Кайса: «Когда сподвижники были голодны, что ты сделал?» Он ответил: «Я заколол верблюда». Саад спросил: «А потом что сделал?» Он сказал: «Потом снова заколол верблюда». Саад спросил: «А потом что?» Он сказал: «Потом снова заколол верблюда». Саад спросил: «А потом?» Он сказал: «Потом мне запретили». Саад спросил: «Кто запретил?» Хазрат Кайс сказал: «Хазрат Абу Убайда». Саад спросил: «Почему запретил?» Он сказал: что у меня нет собственного имущества, это имущество моего отца. Тогда его отец, Хазрат Саада, сказал: «Я даю тебе 4 сада. Даже в самом низкоплодном из них ты получишь 50 васков фиников. Это довольно большое количество, несколько сотен килограмм». Хазрат Саад написал это в письменной форме и сделал Хазрата Абу Убайду и других свидетелями. Человек из племени Джухайна также прибыл в Медину вместе с Хазратом Кайсом. Хазрат Саад дал ему финики, предоставил транспорт и одежду. Хазрат Джабир рассказал: когда посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стало известно об этом, он сказал: «Щедрость — врожденное качество этого рода». Хазрат Саид Зейн аль-Абидин Валиуллах Шах Сахиб написал в толковании об этом событии: терпение сподвижников в условии сильного голода и их отказ от захвата продовольствия у караванов или поселений свидетельствует, что данный поход не был связан с войной, а их чистые души не считали дозволенным грабеж. Эти благородные личности не признавали никакого насилия или принуждения. Утоление голода Всевышним Аллахом. Всевышний Аллах предусмотрел способ утоления их голода. Хазрат Джабир рассказывает дальнейшие подробности этого похода. Море выбросило для нас огромную рыбу, подобную холму, которую называют анбар. Это очень большая рыба, подобная киту. Алама аль-Азхари говорит, что анбар — это огромная морская рыба длиной до 50 ярдов, около 45 метров. Хазрат Джабир рассказывает: «Мы питались ее мясом полмесяца, а согласно другим повествованиям, 18 дней или даже месяц, вплоть до нашего возвращения. Мы натирали свои тела ее жиром, и наши тела, ослабленные голодом, полностью восстановились».
размер рыбы. Хазрат Джабир продолжает. Глаза этой рыбы были размером с большие кувшины. Мы извлекли из них несколько кувшинов масла, нарезали большие куски ее тела и даже продали часть мяса на рынках. Существует два варианта предания о том, сколько людей поместилось в глазу рыбы. Хазрат Джабир говорит, мы 6 уселись в глазу рыбы, тогда как в другом предании упоминается, что там поместилось 30 человек. Хазрат Абу Убайда взял одно, по другой версии, 2 ребра рыбы, установил их вертикально, посадил самого высокого человека, Хазрата Кайса, на самого высокого верблюда, и они прошли между этими ребрами, даже не задев их. О возвращении в Медину Хазрат Джабир рассказывает, когда мы вернулись в Медину и рассказали посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, об этой рыбе, он сказал, «Ешьте то пропитание, которое даровал вам Аллах, и если у вас что-то осталось, угостите и нас». Кто-то из них поделился с ним частью, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поел. На этом рассказ об этих походах завершается. Я старался побыстрее закончить серию проповедей о походах, чтобы перейти к другим темам, но постоянно упоминались похороны мучеников и покойных, поэтому часть материала еще осталась. Затем в конце еще будет упомянуто завоевание Мекки. В общем, повествование продолжается, но сегодня я еще раз хочу сказать, как я уже говорил в прошлую пятницу, молитесь в связи с военными действиями между Пакистаном и Индией. Очень важно, чтобы между ними установилась атмосфера мира и согласия, потому что в современных войнах используемое оружие убивает и продолжает убивать мирных жителей. Теперь складывается новая военная ситуация, поэтому следует молиться, чтобы обе стороны пришли к миру и избежали больших потерь. В связи с этим следует помнить, что в наши дни в социальных сетях, интернете и электронных СМИ каждый свободно высказывает свои комментарии и говорит все, что пожелает. А от этого больше вреда, чем пользы. Люди активно выражают свои личные мнения о том, чего хотят. Мусульмане Ахмади должны воздерживаться от этого, потому что такие высказывания приносят больше вреда, чем пользы. Если у кого-то есть сильное желание что-то сообщить, пусть распространяет послание мира и безопасности. Хазрат Обетованный Мессия мир ему в своей последней книге «Послание о перемирии» также передал именно это послание, призыв к миру и примирению. Каждый мусульманин Ахмади должен помнить об этом и стремиться к этому. Пусть Аллах защитит всех от гибели невинных душ. Похоже, что некоторые крупные державы также пытаются раздуть конфликт. Они хотят, чтобы эти две силы, Индия и Пакистан, сражались и ослабели, а их оружие продавалось. Пусть Аллах защитит их от зла. Молитесь также за народ Палестины. Пусть Аллах обеспечит их положение и позволит им жить в своей стране в мире. Но, судя по всему, возможности для мира нет. Наоборот, есть попытки любыми способами изгнать их оттуда, и в этом участвуют все силы. Пусть Аллах даст мусульманским странам мудрости и объединит их. Если они объединятся, многие проблемы могут быть решены. Если начнется мировая война, то ошибочно думать, что некоторые страны смогут избежать ее. Она поглотит всех. Поэтому каждый должен остерегаться этого ложного мышления. Пусть Аллах защитит всех.
В любом случае, решение, как я всегда говорю, только одно — обратиться к Аллаху. Это единственный путь, который может спасти их. Нет другого пути. बहरहाल इसका हल सिर्फ और सिर्फ जैसा मैं हमेशा कहता हूँ यही है Пусть Аллах даст всем такую возможность. और वही एक रास्ता है जिनको बचा सकता है इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं अल्लाह ताला इसकी तौफीक दे सबको الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر